Постельное белье гладить не обязательно. Беспроводной пылесос – одна из самых безумно удобных вещей в доме. С мало знакомыми людьми не следует поднимать темы политики и религии. Лучше один раз переплатить и взять качественную вещь, чем несколько раз покупать некачественную. Вас действительно могут убить за то, что вы заняли чье-то парковочное место. Большинство друзей из школы и университета исчезают из вашей жизни с окончанием заведения. Оценки в школе не имеют того значения, которое им придают. Не они делают из вас хорошего человека. Люди частенько норовят сесть тебе на шею. И очень им не нравится, когда у них это не выходит. Карма каким-то образом доработает. К любому обслуживающему персоналу нужно относиться с уважением, только если вы не встретили неуважение с его стороны.